Hello, Henry. Генри. Look, Henry, take Генри, this. Возьми. Эдди истекает кровью, но он заплатил. Бери, это твоя доля. Я ведь всего лишь смотрел. Я не могу взять деньги, Джим. Я могу их потерять. Ты купишь полно выпивки на них. Но раз уж ты заговорил об этом, я выпью пару стаканчиков скотча. Можешь выпить и больше. Кто я, по-твоему? Бродяга? Спасибо, Джим. Больше ничего не ешь пока. Для твоего желудка это опасно. Налей мне пиво. Боже, кто это? Кто? Та женщина. Она похожа на грустную богиню. Ванда. Ванда. Скажи мне, эта Ванда такая красивая? Почему никто не подсаживается к ней? Она чокнутая. Чокнутая? Я не выношу людей. Ненавижу их. Да? А ты ненавидишь их? Нет. Но мне лучше, когда рядом никого нет. Бармен. Два скотча с водой. Я задам тебе тот же вопрос, который все задают мне. Какой? Чем ты занимаешься? Я пью. На этом все. Что все? Я на мели. Больше выпивки купить не могу. То есть у тебя больше нет денег? Нет денег, нет работы, нет жилья. Все нормально. Пошли со мной. Еще пару пачек сигарет. Мэритс, у тебя есть пара сигар? Пара хороших сигар. Запиши их на счет Уилбора Эванса. Ванда, для этого я должен позвонить Уилбору. Валяй. Уилл. Да, здесь Ванда. Она кое-что покупает. Всего 238.
Да. Пара бутылок скотча, 6 банок пива. Что у тебя с лицом? Тебя это не смущает? По-моему, это красиво. Эй, вы ублюдки! Прости, Уилбер. Уилбер хочет знать, заедешь ли ты. Да, заедет. Все в порядке, Ванда. Бери это и иди за мной. Поедем ко мне. Черт!